в обычную жизни люди многие не знают где я там находился mm -hmm. а вы сейчас, uh, прик... хотя у меня один просто дел пару месяцев назад угу. э, то расскажите ч... ну, то есть вы тут перебывали э, сначала назвите э, Игорь Леонидович цыганов да угу. э, чего вас чего вы тут были э, бы... вы тут... я провел здесь 7 лет и 4 месяца э, незаконно и э, суд до сих пор э законный способ не осудил меня и не признал меня виновным. Но... Это уже прошло 10 лет с момента начала так сказать, этого дела. А как так случилось? Вы же имели причастность к лицензии? Ко... Имел косвенное отношение как инвестор. Я выступал инвестором и законный, в законный способ стал инвестором одной из площадок группы компаний. И это подтверждается решениями судов, хозяйственных и цивильных справах, где указано, что я являюсь инвестором. И те так называемые потерпевшие являются инвесторами в этих же цивильных справах. То есть само уголовное дело изначально было фальсифицировано. Єновні, ну, в... подозріваємо, скажімо так. Виновник тільки встановлює суд законним рішенням і вирок, який вступив в силу, є, є підтвердженням того, що він виновна особа. Якщо такого рішення немає, то виновних немає. Є підозра. Ну, за вашу, ну, на вашу думку, что сталося, чего самое вас затримало? Ну, и... Меня затримало, потому что в тот момент было первый раз, столкнулось общество с проблемой э, того, что люди, заплатив деньги на первичном рынке недвижимости, не смогли получить квартиры. Это вызвало определенное возмущение. Ну, там, допустим, там полторы тысячи людей, оказалось, пострадавших. И э, самые главные люди, которые принимали деньги и основали так сказать называемую группу компаний, элита-центр, они были в этот момент в розыске, их не нашли. И нужно было более-менее такую значимую фигуру. А я был достаточно успешным бизнесменом в тот момент. И у меня было несколько своих строительных площадок. То есть, э, нужно было показать обществу, что кто-то такой, не какой-то там стрелочник, а реальный, какой-то сильный, влиятельный человек э, задержан. Ну, але ж вам удалось извести выбраться. Да, невиновным. Я не виновен и до сих пор не виновен. Ни один суд не установил моей вины за 10 лет. Это при том, что мое обвинительное заключение, которое передавалось в суд, подписывал зам генерального прокурора Пшонка, который сейчас в розыске. А можете рассказать про ну, номер камер, в вы были? Там, ну, Ой, много такое? камер было. У меня было 22 камеры, где я бывал. Ага. Это в разных бывал. В разных. И, И... тут есть корпус Толыпинский, есть э, Катериновский корпус под названием Катериновка, есть Кучмовский корпус, есть Брежневский корпус. В разных что Потому что построен во времена пребывания президента Кучмы. Ага. Ну, что вы можете рассказать про это? Вот, ну, потрапляя людина без, так скажем, ну, она чекает вырок суду, але, це людина, яка може собі дозволити певний рівень достатку, да? Э, цього, рівень, э, ну, до, ну, якщо не достатку, то певный рівень життя. І тут вона потрапляє. Ну, как бы сказати, тяжело, конечно, очень тяжело в первое время, пока не привыкнешь к этому. другой стороны, я вам скажу, что какой сизо, это срез общества. Тут все есть и хорошие, и плохие, и виновные, и невиновные. И этот срез общества предполагает наличие этих людей всех в одном месте. И в обществе обычные люди этого слеза не могут так видеть, потому что он здесь как бы уплотнен. Богатые и бедные сидят рядом достаточные недоста, ну образованные, необразованные наркоманы и экономические преступления, убийцы и э, которые совершенно мелкие какие-то преступления, они сидят рядом, общаются с друг с другом, и ты как бы получаешь возможность понимать, что такое наше общество во всей красоте и понимать, насколько оно несправедливо, это только понимаешь, когда здесь окажешься. Ну, дулячи, сейчас... тут, знаете, чего нас тут забрало? щоб показати, як тут погано живеться. І треба збудувати нове СІЗО десь за містом, а тут ну, все нафиг, можливо, там же площадь, да? Я вам скажу так, что э, мое личное мнение, это э, СИЗО на самом деле давно надо снести, как Бастилию снесли когда-то во Франции. Uh -huh. э, слишком она не то, что не соответствует. Там э, помещение очень большая антисанитария, с которой бороться практически невозможно. Для того, чтобы с ней бороться, проще новое. Как строитель, могу сказать, построить дешевле будет новое. И оборудовать современными средствами, э, которые гигиены... Э, санитария санитарно условия создать можно только в новом объекте. Этот объект невозможно, я просто изнутри это знаю. А вы как инвестор захоти хотели бы? Я в свое время, когда только зашел... Что ищут инвестора. Я как инвестор еще в 2006 году предполагал эту ситуацию. Более того, я как бы даже начальство СИЗОшному тогда эту идею озвучивал. Правда, в устной форме, что если этот объект построить где-то на другой территории, не в центре Киева, под него можно найти иностранные гранты, потому что правозащитные иностранные спонсоры найдутся обязательно. Плюс продажа этого участка под какие-то серьезные социальные инфраструктуры города Киева даст тоже выручку большую и эти средства направить на строительство. Не говоря о том, что вынести такой объект такого назначения, как СИЗО из центра Киева просто необходимо, и, я, и даже экономически это оправдано было. Еще в 2000 году я эту идею еще провел здесь месяц или два. Эту идею озвучил местному начальству. Ну, зараз, мабуть, быть, Войцеховский может ее озвучить, или там садится. зараз. Да. Я не знаю. А Вайцеховский... Вы понимаете, в свое время, насколько Фактически, я помню, другие висполяя. более известные премьер-министры, министры, которые здесь побывали, которых я тогда здесь даже встречал в коридорах, <свят> тоже озвучивали <свят> эту идею. И при, при, когда здесь Тимошенко сидела, здесь построили новый же, конкурс для женщин совершенно современный корпус, оборудованный современными средствами там, жизни, как говорится, не так, как старые корпуса. То есть, когда тут сюда седают такие сведомые люди, то они понимают, да. да, понимают, что здесь действительно для людей надо создавать какие-то условия, потому что они сами здесь оказались. Ну, доброе, дякую. Сейчас чуть-чуть мы сейчас